Здравствуйте. Лошадиная еда– овес. Он очень полезен и для нас, людей, потому что овес обладает общеукрепляющим действием для всего организма. В нем содержится большая группа витаминов, минералов. Овес может снижать уровень сахара в крови, и его есть необходимо тем людям, кто страдает от сахарного диабета. Полезные свойства овса еще и в том, что он выводит из организма лишнюю жидкость, причем вместе с отеками уходят и вредные вещества. Овес способствует снижению холестерина, и он благотворно влияет на работу желудочно-кишечного тракта и даже может бороться с запорами. Отвар и настой из овса обладают жаропонижающим патагонным средством. И овес прекрасно лечит кашель. Есть очень много разных рецептов, например, от кашля. Один из них– потрясающий рецепт от кашля. Он обязательно поможет. Нужно взять полстакана зерен овса, тщательно перебранного, промытого, и залить эти полстакана зерен 2 литрами молока, поставить в духовку на очень медленный огонь и томить примерно 1,5–2 часа. Сначала, конечно, включить температуру где-то 180, и когда уже начнется процесс, то температуру уменьшить до 100–120 градусов. В итоге эта смесь станет приятно золотисто-коричневого цвета. И принимать эту смесь нужно в течение дня по небольшой дозе, примерно 1/4 стакана. А на ночь можно принять полстаканчика вот этого молока с зернами. Примерно в течение недели кашель проходит. Также отвары из овса очень полезны для улучшения обменных процессов в организме. Они помогают при язвенной болезни, при хронических гастритах, при бессоннице, например, и могут помочь даже против курения. Рецептов по отвару овса очень много, но все они, в общем-то, похожи и все они полезны. Ведь в такой форме сохраняются все полезные свойства овса, оказывающие положительное влияние на наш организм. Рекомендуется пить такой отвар просто как чай. Как же сделать такой отвар? Для этого нужно неочищенный овес размолоть в кофемолке, в такую муку не очень мелкого помола, и воспользоваться желательно термосом. В термос засыпать 1 столовую ложку овса и залить 1 стаканом кипятка. Настоять минимум часа 3–4. И уже можно начинать с этого периода пить понемножечку, как чай, по 1/4 стаканчика. Принимая таким образом в течение дня этот настой, можно поддерживать свое здоровье в хорошей форме.